Божесть, соперница твоя, дочь фараона, род презренный, ненавистник, для нас погибель. И я во власти, я дочь Амонасова. Ты во власти? Нет, если хочешь, но соперницу скоро ты погубишь. Отчизна престола ж любовь все возвратится. Возвратимся мы, край наш дорогой, увидишь снова храм наш золотой. Возвратимся мы в край наш дорогой, увидишь снова храм наш золотой. Ему навек по грудной верной будешь, изведав счастье там, ты можешь с ним. Один быть такого наслаждения, один быть счастья. Вспомни, вспомни, как враг несчастья полный, жилища и храмы безбожно осквернял, беспощадно струились кроме волны, убил старцев детей и матерей. Братья наши взялись за оружие, и готово все, победа наша. Нам лишь узнать осталось, по какому пути враги пойдут. Но узнать это можно, скажи. Сама ты. Пулаки! Знаю я, Радамеса, им любима, он начальник Египта. Понятно! Ужо! Какой совет даю? Хватайте, разите, губите, разбудите. Ты не знаете, на скале истребляйте преграды, не взлетите вверху ничего. Слышите, твой! Не ложьте мне, ложьте! Видишь, струится кровь всюду, против твои стажоны. Видишь, стают там призраки, просто зовут к общению. Слышишь, упрек ужасный ты. Губила край родной. Отец мой, прости меня! Видишь ли страшный призрак ты? Близится к нам видение. Горе грозит проклятие. Вот уже близ тебя. Боги! Днем узнаю родную мать. Проклятая! Отец, прости.